Это очень серьезный вопрос. Бушкрафтеры инстаграмные, ну что ты этим ножом можешь сделать? У меня есть такой нож. Ну дед-то ходил, ты-то куда ходил? Вот конкретно место, район, время. На самом деле нож для выживания есть. Я называю это сумрачный гений российских конструкторов. Когда к ножу есть инструкция, это пугает. С дивана много не навоюешь, поэтому приходится постоянно в полях быть. Вертолет туда не прилетит. Это южный берег Северного Ледовитого океана. Вот, например, у тебя самолет упал и сгорел. Все утонуло. У меня вот нож на поясе был. А зачем тебе 1,5 метра паракорда? Даже повеситься невозможно, используя абсентную лексику. Что я сделаю с ним, с его мамой там. Мы рассматриваем вопрос, конкретный вопрос. Что вы будете делать, если окажетесь в трусах в Антарктиде? Друзья, всем привет! У нас сегодня будет одна из самых таких бомбящих, самых больных тем, обсуждаемых в интернете. Нож для выживания. У нас в гостях сегодня Михаил Ярин. Михаил Ярин – это специалист по выживанию в диких природных условиях, имеющий большой практический опыт различных экспедиций. Михаил, наверное, в 2 словах расскажите о себе. У меня общий полевой стаж где-то больше 35 лет. Я был практически везде, кроме пустыни. В Арктике, в горах, в тайге, в высоких горах, в джунглях. То есть это моя работа. Я занимаюсь безопасностью человека в природной среде. Работаю с экспедициями, тренирую людей, пилотов. Я так понимаю, проводите специализированные семинары, и есть большой как практический, так и теоретический опыт в данных вопросах. Да. С дивана много не навоюешь, поэтому приходится постоянно в полях быть. Это хорошо. И поэтому ваш опыт, ваши знания нам пригодятся, чтобы раскрыть очень болезненный и интересный вопрос, что такое нож для выживания. Давайте, наверное, для начала определимся вообще, что такое выживание. Да? То есть, понятно, поход. Мы пошли в поход, подготовились, взяли с собой снаряжение, взяли с собой продукты. Мы знаем маршрут, знаем, что мы будем делать. Идем. А где начинается выживание? Да? В какой момент? Значит, смотрите, выживание – это процесс. Процесс сохранения физического и психического здоровья человека, попавшего в чрезвычайную ситуацию, до прибытия спасателей. То есть, когда говорят о том, что мы тут дровами топим, воду с колодца носим, в лесу живем, говорю, ребята, это не выживание, это жизнь. Плохая, странная, но жизнь. Выживание – это короткий процесс. То есть это в тот момент, например, ты с группой пришел, отошел, уже все, спирта уже у тебя нету, ничего у тебя с собой нету, только с собой, возможно, в кармане есть ножик, ты потерялся. Вот в этот момент начинается выживание. Да. До того момента, пока тебя не найдут. Да. Или за грибами. Классический пример. Человек пошел за грибами, заблудился. У него там есть 2 бутерброда, и больше ничего обычно. И разряженный мобильный телефон. Да, и разряженный мобильный телефон. И с этого начинается как раз выживание. Там есть 5 факторов выживания. Первый фактор, самый основной, это желание выжить. Потом идет психическое состояние, физическое состояние, знания и навыки, экипировка, снаряжение. То есть основные 5 факторов, которые присутствуют в этом процессе. То есть если нет желания выжить, то все остальное не имеет значения. У меня были случаи в практике, когда человек полностью экипированный, просто все у него было, включая фальшвеер. Не хотел выживать. Девочка, такая сидела в палатке и тихонько угасала. Успели спасти ее. Все нормально, жива-здорова. Больше в одиночку не ходит. Наверное, важнейшим элементом снаряжения является нож. Михаил, скажите нам и зрителям, вообще нож для выживания – это миф или реальность? Я должен так сесть сурово, сказать, что парни, нож для выживания придумали для Ютуба. И все такие, да, действительно. На самом деле нож для выживания есть. Я видел как минимум 2. Я видел ГОСТ по ножам выживания, государственный стандарт. И один у нас здесь есть, и мы его потом покажем. Он мы здесь. Можем сейчас продемонстрировать его так аккуратненько, не доставая из ножен. О нем мы поговорим в конце передачи. Да, и я даже подтверждающий документ покажу, что это нож для выживания. То есть нож для выживания есть. Другой вопрос, что он специфический и сделан для специфических задач. Возникает такой важный для меня вопрос о том, что есть такая ремарка, люди говорят, что какой нож у тебя с собой есть, с таким ножом ты и выживаешь. Насколько корректно подобное утверждение? Мне один раз главный редактор одного такого толстого гламурного журнала задал вопрос. Что вы будете делать, если окажетесь в трусах в Антарктиде? Так с подковырочкой было задано. Я говорю, я не буду в трусах там находиться. Сдохну, где-то через час, наверное, в зависимости от ветра и сезон. То есть, если ты куда-то идешь,
то ты должен быть к этому готов. Потому что если ты к этому не готов, ты в трусах в Антарктиде. Ну и поэтому, получается, все-таки нож это не тот, который с собой, а тот, который все-таки ты правильно выбрал с собой, взял нож, который ты уже рассчитываешь на случай, а вдруг? Ну, я согласен, да. То есть этот нож должен отвечать необходимым задачам. Можно, конечно, и похлопав себя по карманам, там что-то выудить и с этим справиться. Но для этого у тебя должны быть навыки владения вот конкретно этим ножом. Чтобы ты не просто там, вот у меня есть какой-то маленький ножик, я сейчас с ним буду выживать. Да дай тебе хоть супер какой-то нож, ты с ним не выживешь. Я как любитель Victorinox задам вопрос, возможно ли выжить с небольшим складным ножом? Ну, я как владелец Victorinox могу сказать, что вот у меня курсанты на тренировке вот с этим ножом как бы совершенно спокойно собирали костер, а вот с этим так вообще. Тут еще и фиксатор есть. Да, тут еще и фиксатор есть. То есть, если ты умеешь им пользоваться, То ты выживешь. это твой нож. То есть главное, что нужно сказать зрителям, что первое, это все-таки навык и личностные вот эти качества. Использование ножа. Да, на профессионализм. Ну, я бы сказал так, просто умение. Это же инструмент. Нож — это инструмент. Изначально был сделан. Как только человек первую кость заточил, вот, это у него появился нож. И вот если ты этим инструментом пользоваться умеешь, то ты нормально. При этом у тебя там есть желание выжить и какие-то навыки. Хотя бы первоначально ты костер можешь собрать, дождь идет и дрова сырые. Но ты умеешь и знаешь, как это при помощи ножа это все сделать. Ты, конечно, это для тебя будет существенным подспорьем и хорошим инструментом. Наверное, для ножа выживания все-таки существуют определенные характеристики, которые делают его более эффективным, более надежным. Например, вот задам вот тебе вопрос, это толщина обуха. Вот у меня есть нож, у которого обух достаточно тонкий. Вот он. Тоненький совсем. Или, например, нож, у которого обух очень толстый, он такой более, ну, не знаю, как сказать, более жирненький, такой пухленький. Насколько будет эффективнее именно для выживания нож, который толще? Ну, я бы так сказал, что вот здесь не самый тонкий обух. То есть, если мы, например, возьмем вот этот Мору, компаньон, да? Мора наиболее часто встречающийся в походах нож. Большинство выживают, наверное, именно с у морами. него не очень как бы... Вот это вот тонкий обух, я бы так назвал. Здесь такие, в принципе, рабочие. То есть, если обух меньше 3 миллиметров, ну, это уже будет сложно. То есть, возможно, но сложно. То есть, некоторые тяжелые операции ты не сможешь сделать. Силовые работы. Да, силовые работы. В выживании, вот при пользовании ножей выживания есть две основные операции. Сколько я тренировок не провел, в каких ситуациях я там не побывал в свое время. Это костер и укрытие. Все, что тебе нужно. Вот эти забавы о том, что я тут привяжу палку и сделаю себе копье, это очень для часто в интернете, Ютуба. да, Да, это- это для Если, предположим, нож совсем тоненький, что-то типа кухонника, конечно, с ним выживать тяжело, потому что боковая нагрузка, даже чисто случайно ты строгаешь, маленечко повел, бах, он раскололся. Но та же мора, у которой 2,4 обух, или вот этот нож, он будет достаточен и такую нагрузку выдержит. Ну вот смотрите, мору, вот этот ореол ножа выживания для моры, например, его придумали бушкрафтеры европейские. То есть это ребята, которые выходят там в близлежащий лесопарк и красиво под Инстаграм там фотаются, да, кукса у них там, костерчик они развели, огниво. Вот для них это нож. Кинь их, не знаю, в Магаданскую тайгу, где лиственница железная. Эту мору сломаешь просто об нее сразу. Даже не успев ничего сделать. То есть один из важных таких критериев все-таки это толщина обуха. Тоже. Ну Нож вот я должен бы так выдерживать думал, силовую. да, силовые нагрузки это обязательно. Но при этом как бы это должен быть все-таки нож, а не там что-то больше. Не тесак. Не тесак, да. Потому что вот у нас есть тоже вот та же самая легенда Рикон Танта. Да? Это уже такой, в принципе, тесачина. Ну, я вообще к танто отношусь странно. Я не понимаю, вот как я японцев не понимаю, вот я знаю только там аригато и все. А все остальное для меня птичий язык. Так же, как и здесь. Ну, как бы этот нож придумали для каких-то своих целей. Какие-то свои люди, которые живут на своих островах. И когда у нас начинают это, вот у меня там, я в лес пошел, нож выживания. Да ну нормально, в принципе, если так не обращать внимания. Чу. Если Вот. другого ножа нет. Толстый, да, если другого ножа нет, то можно и этим ножом что-то сделать. Тем более рукоять у него достаточно ухватистая. Как бы держится она. Ну, считать его там классическим ножом выживания. Но если вот вы попали в чрезвычайную ситуацию в природной среде, и у вас есть вот этот Рикон Танто, все будет нормально. То есть все Потому что основные он справится со операции, всеми да, задачами. которые вам нужны, вы сделаете.
90% работы ножом в лесу, в ситуации, когда у тебя очень плохо, это рубящие удары. Это вот эти вот выстрагивания ловушек, как очень любят там бушкрафтеры это все делать. Вы понимаете, чтобы выстрогать ловушку, вам нужно время и навык. У вас ни времени, ни навыка нет. Вам нужно быстро нарубить сучьев, быстро нарубить всяких палок, чтобы себе быстро сделать укрытие и костер запалить. Поэтому вот этих вот тонких операций их не будет. Зайцев вы ловить не будете. Вы будете конечно, сидеть надо еще возле знать, костра где ловить зайцев. и греться. Да, это еще зайца найти надо. Поэтому считать вот тантом ножом выживания, в принципе, я бы выжил. Поскольку вопрос рубки является важным, хочу задать следующий вопрос. Есть ножи со всадным монтажом, а есть ножи фултанги. Насколько принципиальна та или иная форма? Вот у нас здесь есть всадной монтаж, есть фултанг. Для ножа выживания фултанг это важно? И в каких ситуациях? Мое мнение личное, однозначное, то, что фултанг это важно. Ты не контролируешь работу ножом. Тебе надо быстро все сделать. Потому что тебе холодно, на тебя сверху что-то сыпется. Вот. Ты попал, и тебе надо как-то двигаться. И может быть абсолютно спокойно, может быть боковое смещение. Вот нашел лисину. Тебе надо из нее каких-то там сухих палочек набрать. Ты воткнул, ударил и вот так вот сделал. Вот всадной монтаж ты его просто сломаешь. То есть есть вот в этом месте, где хвостовик, то может возникнуть проблема. Грубые удары, когда этим ножом по нему лупят, еще что-то делают. Вот. И даже если у него отлетят накладки, что-то произошло, ничего с ним не случится. Намотаешь там... И, кстати, еще есть нюанс один. Я вот занимаюсь носимо-аварийными запасами для пилотов частных. И вот вопрос ножа. Я очень глубоко вникаю в эту проблему. Есть одно преимущество у фултанга. Вот, например, у тебя самолет упал и сгорел. Вот просто разложилась твоя самолетка и сгорела. Ты пришел на пепелище. Рукоятка Ты нашел нож целиковый. Дальше ты что взял? Взял этот нож, отрезал себе нить штанины, обмотал вокруг, у тебя получилась ручка. И ты им что-то можешь делать. Да, сталь, конечно, сядет, там еще прочее, но режущая кромка сохранится, ты, по крайней мере, там какой-то там петушок сострогаешь или какую-то палочку срежешь себе, хотя бы посох сделаешь. А если это будет всадной монтаж, ручка сгорит, и у тебя останется лезвие. Как ты его будешь держать? Вот так вот? Уже всаживать никуда его не будешь. Да. То есть, хорошо, ты палку нашел, всадил, а чем ты крепить-то будешь? У тебя что, эпоксидка есть, что ли? Нет. А здесь просто, даже куском коры Все-таки обмотал. то, что мы говорили, да, вот критерий толстый обух, все-таки, который выдержит силовые нагрузки, и фултанг. Фултанг, да. Толстый обух и фултанг. Я считаю, что вот это правильно. А длина клинка? Здесь я бы плясал 10, максимум там 13 сантиметров. Потому что длиннее он неудобен уже при переноске. А если маленький нож? Вот такой вот небольшой нож, это тоже фултанг, но он явно короче, чем вот этот вот. Как основной нож или как вспомогательный нож выживания имеет место быть? Вот смотрите, собираем костер, так? Вот этим ножом я могу там построгать палочки, сделать петушок, могу даже там использовать огниво, хотя у него тут гладкое, обушочек гладкий. Вот здесь, вот этой частью она у меня не рабочая, запалить. Но я этим ножом не могу делать силовую операцию, то есть я им не могу рубить. У него Он слишком короткий. да, слишком маленький легкий. рычаг, даже если сюда привязать темляк и вывести его вот так на кончик рукояти. То есть большее количество затрат сил будет при работе больше маленькой. потраченной энергии, и ты можешь не дотянуть до нужного момента. Абсолютно справедливо. А энергия должна тратиться в пропорции. Я вот в году 20 на этом 80. много ходил вот с этим вот ножом. Тут как раз 10 сантиметров длина рукояти, фултанг тоже. Вот он мне очень понравился в плане того, что он и выносливость, и можно и порубить им можно, в принципе, и порезать, и побатонить. Чуть подлиннее бы, конечно, было бы удобнее. То есть вот это от 10 до 12-15 сантиметров. где-то так, да. Длиннее 15, это наверное, уже даже многовато. 15 Да? многовато будет. 15 это у нас получается вот так где-то. У нас есть Вот у нас есть Вот один. у нас рейнджер, да? Вот у него 15, да? Полевой нож, который вот мы регулярно с собой берем в походы, тоже тестим, поэтому у нас такой вот немножко боевой нож. Вот это максимум длины. Вот этим ножом удобно работать. Спустил его на темляке и вот до, И можно хорошо до порубить. такой толщины, да, ты можешь рубить. Вот я вот сейчас для костра делал, я же своим ножом работал.
То есть я топором свалил. Не было у меня топора, я бы эту сосенку бы и ножом бы свалил при желании. Просто я бы затратил больше времени и больше усилий. Здесь именно вот на это упор делается. То, чтобы как бы баланс все-таки баланс соблюсти, да, между и избыточной длиной, да, и того, что Да. это удобство ношения, а было того, что у тебя все-таки не тесачина такая, которая от тебя тоже тратит энергию именно на перенос. Вот смотрите, есть всем известный нож выживания. Falkinen F1. Его ТЗ для него было, нож выживания для пилотов. И в ТЗ стояла задача, чтобы он был гладкого профиля, вот, и не очень большой. Почему? Потому что он размещается на пилоте. И в момент катапультирования, если там мачетину привязать, то его просто вырвет или там как-то выдвинется и все. Места-то мало. И вот он как бы сделан именно вот по этому ТЗ. Именно под эту задачу. Если мы берем там сплав, например, ты же рюкзак на себе не тащишь. Нет, конечно. Ты сидишь на плавсредстве. Вот. Поэтому ты можешь использовать большой нож. Ну, я в любом случае, вот я, в принципе, на себе размещаю либо там на снаряге, на спасательном жилете, либо на поясе. Он у меня лишь висит горизонтально, да, но он тоже такого размера, чтобы он не был избыточный, потому что это слишком много. И опять же, в случае переворота какого-то, вот это не цеплялось, у меня здоровенная Можешь выпасть из штуковина. лодки, останешься один с одним ножом. Вот у меня такая была ситуация. Да, я вылетел, вот, все утонуло. У меня вот нож на поясе был, и там разжига в спас-жилете лежала в этом, в киндер-сюрпризе. Вот, как бы, а по кругу так вот, на 150 километров, кроме медведей, никого не было. Могу я для зрителей сделать предварительные моменты по тому, каким должен быть нож для выживания. Во-первых, это должен быть full танк. Да. Во-вторых, у него должен быть обух острый, чтобы работать с огнивом. Ну, будем считать, что это хорошая опция, которая, если есть, это отлично. Если ее нет, это не критично. Можно работать вот этой частью кромки, которая, в принципе... у нас Третий тут, вывод, что длина клинка должна быть от 10 до, ну, до максимум 15. сантиметров. Да. Вопрос по истории, когда вот выпали, остались, получается, огниво на жилете и нож. У нас есть ножи, ну, в принципе, производители выпускают. Вот покажи нам орку, пожалуйста, где у нас в комплекте сразу идет огниво. Вот такой функционал полезен, когда сразу на ножнах расположены вспомогательные инструменты. У меня такой нож, мой рабочий нож, я так хожу. Я умею пользоваться огнивом, я люблю пользоваться огнивом. 2 раза огниво мне решала ситуацию очень серьезно. Первый раз, вот когда мы влетели в завал, и реально все промокло. Зажигалка промокла, даже спички вот эти из сухпая, которые запаянные. Давление воды было такое, что просто вдавило воду туда. Все было мокро. Было огниво, огниво обтер. И все, завал запалил, костер есть, согрелись, утром ушли к людям. Вот, А кстати, второй раз на Камчатке там все тоже лило так, всё что, промокло. да, что вот просто через тебя шли ручьи. И вот газовую горелку разводим, люди уже в палатках сидят, но нужно было сделать быстрое теплое питье. А пьеза залитая. Газ идет, пьеза залитая. Она не- Ших, и все, через полчаса все были теплые, пьяные, как говорится. И всё Вот нормально. поскольку у орка, да, в руках и ножны из кайдекса, вот все-таки что лучше, на кайдекс или кожа? Смотря где крепится. То есть, если, например, это шейник, вот у нас тут должен быть, да, вот у нас есть. Но у нас маленький. есть интересный, он, правда, в кожаных ножнах, но Ну, хороший шейничек от Южного да. Креста. Вот. Вот для него кайдекс идеально. Почему? Я вот в Арктике, когда был, у меня был шейник. На шею вешаешь его. Здесь на основном, на рейдовом костюме висит большой нож на свободном подвесе. Шейник висит На небольшой, полярку вспомогательный. приезжаешь, раздеваешься до исподнего и ходишь в термобелье. Там же тепло на полярке. А ты же все равно какие-то Это вещи делаешь, да. А куда? Карманов-то нету. Он у тебя здесь висит, надо тебе там колбасочку порезать. Раз, надо тебе там веревочку какую-то. Топ-оп. То есть вот в этом плане, да. В плане подвеса на снаряжение, ну, если у тебя там, ты весь в разгрузках, такой весь тактический, серьезный человек, ну, как бы, да. А вот с точки зрения леса, ну, так будем говорить, туризма, такого активного в лесу, ну, я кайдекс не люблю, если честно. Потому что Почему? у меня, ну, во-первых, очень короткий подвес. И он может использоваться, эти ножны могут использоваться только с рюкзаком, не больше 30 литров. Почему? Потому что если рюкзак у тебя больше, у него грузовой пояс. Он крепится на пояс, и пояс начинает нож блокировать. Вот сейчас мне скажут, а я вот его на рюкзак прицепил. Ну нормально, ты вылетел из лодки, рюкзак вылетел из лодки, нож вылетел вместе с рюкзаком. Ты что будешь, ногтями грызть?
То есть мы говорим о свободном подвесе. Да. Я вообще сторонник свободного подвеса. Все северные люди, все, возьмем там Саамов, Чукчи, еще кого-то, у всех свободный подвес. Кроме того, многие производители делают, что ты можешь и на ремень, опустив петлю вниз, если, ну, например, летом ты идешь без рюкзака, если тебе да. удобней, или же свободный, чтобы из-под куртки он торчал. И в случае со снегоходом, для чего это еще полезно? Вот для того, чтобы этот нож не вошел в тебе в Фаберже, если ты со снегохода улетел. Я летал со снегохода, как бы в Арктике, когда были. Ну, на торос ночью выскакиваешь на скорости, не сманеврировал, раз он на бок положился, и ты кубарем полетел. Как они с нарт падали. Вот даже описанные случаи были, когда у человека вот приезжает городской какой-то, у него нож на поясе висит. Жестко зафиксировано. Да, и все, он улетает, дырка где-то. А зачем, где там дырка? Вертолет туда не прилетит. Это южный берег Северного Ледовитого океана. А здесь он раз и принял свое положение, как ему удобно. Мне никогда не мешало. Сел на снегоход, он у тебя раз упал. Нам с Алексеем, как обладателями тоже Перелетел. тактических животов, вот, например, мне тоже неудобно, когда он жестко зафиксирован вот в этом это положении, это однозначно, всегда когда давит куда-то. Вот такие вот ножны, то мне совершенно, вот он если сбоку, мне из-за живота просто не достать. То есть я упираюсь, но не в рукоятку. Да ножа. даже если там живот не брать, просто на тебе все равно куртка надета, как бы, а если вот такая погода холодная, то надо больше куртка. То есть То всё есть равно какой-то надо подвесик копать. должен быть, чтобы ножик гулял, чтобы ты мог его достать, а желательно висел еще и пониже. Один раз я просто отломал этот подвес кайдексовский. Мне вывели язык и сделали петлю специально по заказу, Чтобы чтобы было он у меня длиннее. низко висел. Да, ну вот у меня за месяц экспедиции он у меня просто развалился и все. По поводу ножен еще вопрос. Всадные ножны или на, вот, например, На хлястик. на хлястик? Всадные. Здесь я даже как бы полемизировать не хочу. Однозначно всадные ножны, потому что этот хлястик... Вот ты пошел вот через шалманник, например, через лес, и все, одна веточка. Потом Он ты, расстегнулся. да, зацепился ногой за валежину, упал, встал, чертыхнулся, прошел дальше, там 10 метров ты прошел. Баца, ножа нет. А у тебя остались только А ножны. ты да? найди его. Вот в таком вот ягоднике. У меня назрело два вопроса. Должен ли быть нож для выживания ярким, чтобы его найти, если потерял? И второй вопрос, нужно ли носить с собой два ножа для выживания? Изначально предусматривать запасной нож. Это очень серьезный вопрос. Ну, я не знаю, может быть, он и должен. Если ты очень запасливый, да, ты можешь с собой взять Не, и вот 3 по ножа. поводу яркости ножа, ну, не знаю, ну, наверное, это хорошо. Ну, вот, например, можно же темлячок. Можно, да, можно темлячок. А по поводу носить с собой два ножа, вот именно вот как бы для выживания. То есть, ну, если ты такой же параноик, как и я, например, я всегда вот к себе в экспедицию иду, у меня есть один нож рабочий и есть Викс с собой все время, потому что, ну, мне так удобнее. Есть какие-то мелкие операции, плюс Викс это нож многофункциональный. Виксы рулят. Кроме шуток, вот очень большая проблема ногти. pH воды меняется, Мгм. вот, ногти начинают расти, появляется заусенец, вот, ты надеваешь рюкзак, ты зацепился, срыв ногтевой пластины. Сколько раз было такое? У меня был один раз, я после этого в перчатках все время хожу. А в экспедициях было очень много таких. Все, и ты, он не боец, не рабочий. Что он ходит, Конечно, у всё, меня пальцы палец вон. болит. А там ножнички достал из Викса, тык-тык-тык-тык, заманикюрился. Даже в наставлении для военных мне как-то попалось там 50 советов для военных. Я сам не служил, но мне было интересно, я прочитал, обязательно там был указан пункт либо маникюрные ножницы, либо кусачки для ногтей. Потому что это будет большой проблемой, если у вас будут длинные ногти. Да, ну а тут есть как бы Виксик, у него есть ножницы. Тык-тык-тык-тык-тык, и все, и нормально, опять рабочий человек, и никаких проблем. Кстати, вот у меня тоже был в этом году, вызвало тоже море эмоций. Вот я ходил, был вспомогательный у меня был ножик, маленький такой, это Мора Илдрис, да? Вот он такой небольшой этот, и, в принципе, у меня осталось самое приятное впечатление, потому что какие-то мелкие работы, типа там по кухне, я им делал, мне его было достаточно. Ну хипстеры ж придумали, Санчес, ну реально хипстеры придумали, бушкрафтеры инстаграмные, ну что ты этим ножом можешь сделать, у меня есть такой нож. Ну, Максимум, я что его сделать, это я вот использовал, могу вот, буратино выставить. да, построгать и что-то намазать вот на... Так вот на чем и мазать, маленький- он на хлеб не поместится. Ну, слушай, ну реально как бы, там, не знаю, барышне какой-то отдать, чтобы она себя чувствовала, она с ножом. Вот моя барышня, например, она полюбила этот нож тоже. Нож она должен ходила быть за грибами. мужским большим ножом. Во. Ой, это вообще страшная вещь.
Это жуткая вещь. Это настоящий нож выживания. Он оранжевого цвета, у него там куча приблуд. Толстый обух и все прочее. Ну, не знаю, вот если вот сравнивать так, вот, ну, это, конечно, лучше, потому что это Мора, там все-таки умные люди сидят. А здесь это сидит маркетинг, который как бы лес видит только на Ютубе. Ну, реально. Я понимаю, в чем функционал этого ножа. А это... Если он сломается, ты звонишь в техподдержку, и в лесу тебя найдут Вот это, китайцы. Вот это. Да. Ну, да, Какие недостатки у этого Ганза? Мне интересно. Потому что когда у нас было видео, где мы выбирали ножи до 5000, в целом мне этот нож понравился. Но я не специалист, и мне было бы интересно ваше... Ну, я не знаю, какие недостатки, им поработать надо, чтобы его сломать. Хотя вот у него та же специальная есть, эта кромочка под огниво, даже указатель Ну вот стоит. он в ножнах у него, там он комплектуется и огнивом, Сейчас, и... я к этому вернусь еще. Заточенное устройство, огниво и даже стропорез. Если будешь падать с дерева на парашюте, Кожа, то рожа, можно... дерьмо и гвозди. Ну, во-первых, ну вот, не знаю. Ну, будем так говорить, парни, я давно живу, я такой закоренелый мамонт классических вещей. И я когда вижу вот этот вот все, я понимаю, что Гору здесь пластика, пахнет да? маркетингом. Где пахнет маркетингом, это, блин, не то. Потому что покажите мне маркетолога, я с ним пообщаюсь и скажу, если он путевый маркетолог, то как бы нормально. А если он А если он сидит, выживает у компьютера? да, то это, ну вот это вот. Вот смотри, вот я пытаюсь вынуть. Как Плюс его оно вынуть? еще и вниз ориентировано. Как его вынимать? У меня ручки зябнут, ножки зябнут. У меня жрать нечего. Мне надо быстро костер развести, а я его вынуть не могу. Это значит, я должен достать нож, вот так заковырять его, вытащить огниво, пока я его буду ковырять. Ну, это сложные алгоритмы. То есть, все-таки простота Конечно. – это важный момент. Следующее, о чем я хотел спросить, это удобство рукояти, чтобы она была не скользкая. Здесь у нас есть нож, у которого достаточно скользкая рукоятка. Да. И нож, вот как мы знаем, с оружейной насечкой от Южного Креста. Насколько важно, чтобы рукоятка была не Очень, скользкая? очень важно. Удержание. Ты находишься в стрессе, в жестком стрессе. Еще и в холоде. Да, тебе надо костер развести, тебя колбасит, плющит, вот у тебя руки не гнутся. И поэтому контролировать хват очень сложно. Можно выйти так, чурочку постругать под камеру, там красиво там повертеть, это да, ты контролируешь хват. А здесь ты не контролируешь хват, тебе надо быстро что-то делать. Чтобы согреться, чтобы выжить. Вот. И ну, это может проскочить просто. Да, ты чуть-чуть расслабил, да, и все. А это все кровища, боль, нарушение, так сказать, целостности организма. Цепкость рукояти важна. Какие-то насечечки, какие-то грани. Вот на орке, на резинопластике здесь насечечки, которые помогают для более надежного удержания. То есть это важно все-таки. Обязательно. При работе в стрессе, с мокрыми, с потными руками. Либо она липнуть должна. Просто вот если брать классическую деревянную рукоять, даже мокрая рука, она просто раз и прилипает. Ну, возьмем обычные там колхозные, те же якуты, с которыми реальные якуты как бы ездят. Я вот на севере их видел. А у нас же есть здесь с вами два таких ножа. Давайте покажем зрителям. Рукоять. Ну, вот здесь В общем, вот она рукоять очень важна. Обращайте достаточно на это внимание. гладкая. Вот на таком классическом якуте. Да, еще и грани острые, это как бы вот... Не Ну, очень. Михаил, есть же ваш собственный нож, мне кажется, где-то был. Да, вот он у меня лежит. Ну, он такой как бы простой. Простой рабочий нож. Да, вот толстая рукоять. Но, наверное, идея в том, что все-таки нож для выживания должен быть рабочим. Да. Это самое главное. Функциональным, рабочим, без излишеств, которые будут только мешать. Вот здесь ничего нет лишнего. Лезвие, рукоять, все грани гладкие. Руку ничего не наминает. Хватает, в перчатке держится прекрасно. Вот, всадные ножны, свободный подвес. Вот я 2 экспедиции в Арктику с ним прошел. Как бы вот у меня на рейдовом костюме висел. Все, что мне надо было сделать, я им делал. В связи с этим напрашиваются вопросы. Мы все знаем, наверное, самый знаменитый нож выживания из кино – это нож Джона Рэмбо. Вот этот гигантский Боуи. Расскажите про такие ножи. Беру в руки любимый нож Санчеса и рассказываю про Рэмбо. Ну, во-первых, это кино. В кино должно быть все вау. Вот с таким вот придет, ну и что скажет, что за писюн вы мне принесли там, как бы такой человек там мир спасает, вот с этим, это несерьезно, даже если Мора профинансирует, все равно. Тут
Пока Дальше что я смотрим, знаю, что только он Виксы делал, профинансировали, что он что делал этим ножом. Виксы спасли мир. Кто не знает, Вот. какой фильм, Он, я вам расскажу. там, как бы, по-моему, негодяев он не резал, Он ловушки делал. он пугал, да, он там палки застругивал и все прочее. Ну, как бы, любым ножом можно сделать. Значит, у него хорошее сведение, хорошая заточка была и все остальное. Все. Но он киношный. Считать его ножом выживания, ну, давайте тогда считать экспертом по жизни какого-нибудь там, я не знаю, киношного героя, который сам себе... Ну, по мне он которому слишком придумали огромный, да, судьбу. для того, чтобы, в принципе, с ним Конечно. его таскать даже сам по себе. Он это во всем избыточный вес. избыточный. Во всем избыточный. Мне кажется, гарда плюс круглая рукоятка. Мне кажется, что вот эта вот круглая рукоять, она ведь, ну, будет прокручиваться в руке. Ну, на кабарах круглая же рукоять стоит. В кабарах, да, но кабар ведь не нож выживания все-таки. Ну, кабар, да, не нож выживания. Тут кино, вот так сказать. Кино. Кино, вот реально кино. Смотрим, переживаем, болеем, но не... Ну, это мы сделали затравочку в начале, да, что вы покажете нам реальный нож выживания, который по ГОСТу сделан, который настоящий нож выживания. Давайте его посмотрим. Точно? Точно. Посмотрим. И вы о нем расскажете. И я о нем расскажу. Сейчас я медленно достану подтверждающий документ. Настоящий. Паспорт изделия. Паспорт изделия. Нож для выживания модели НВ-1. Руководство по эксплуатации. Это вам, извините меня, не просто так. Когда к ножу есть инструкция, это пугает. Да, здесь есть все как положено. Кто сделал, как сделал. Содержание. Потому что книжечка такая объемная. Да, вот. На рожек можно пустить на край. Если с собой носить. Вот, и вот он непосредственно сам этот нож. Я называю это сумрачный гений российских конструкторов. Почему? Потому что, во-первых, это даже не всадной монтаж. У него полая рукоять, которая просто на хвостовике. Видите, у него, да, вот здесь пенал, в пенале там лежит Герметично закрывающаяся. всяческая фигня, да. И тут вот просто вот такой вот хвостовичок расклепанный. Вот его в камеру видно будет. На, посмотри. Вот какую силовую работу можно сделать этим ножом? Никакой. Вот у меня всегда было сомнение, да, ножи с полой рукоятью. Никакой вообще. То есть максимум это что? Это порезать там хлебушек, если он у тебя есть. Да, или постругать аккуратненько деревяшку. Ну, либо деревяшку, да. Ну, плюс у него там сведение, заточка и Получается, у него спуски идут от практически 2/3. Да. Идет такой типа заход на сканде, но Да. потом широкий подвод на режущий кромку. Он вообще резать не будет. Ну, вот. С такой геометрией он не Плюс у него ножны, которые очень много весят. Это, видимо, какой-то бастард от от штык-ножа автомата Калашникова, потому что их один и тот же завод делает в Ижевске. Вот здесь он, значит, у него тут открывается все, здесь у него заточка, тут у него какая-то веревочка, еще На специальном подвесе, да. да, это все вот такое вот какое-то мощное. Вот тут у Но него... при этом на хлястике, да, что он, в принципе, Да, может... при этом на хлястике здесь у него вот так вот это все разбирается. То есть ты можешь резать колючую проволоку, если ты ее нашел там, где ты потерялся, эту колючую проволоку. Да, ты начал можешь перебираться через порезать, границу. да. Там. Вот здесь у него... Ух ты. О! Вот из этого по задумке можно сделать типа копье Вот, кстати, Можно у нас мне было посмотреть много комментариев, да, на ютубе, что и пила. обязательно для ножа выживания надо, чтобы можно было из него сделать можно мне копье, пилочку? чтобы я мог охотиться с помощью него на рыбу, доставать плоды с дерева с помощью копья. Вот это очень интересно. Доставать плоды с дерева с помощью копья. Да, писали вот люди такие вещи. Это очень удивительно. Да. Ну, Вот. По поводу Это еще в медведя можно копий метать. и всего прочего. Вот вспоминаем историю. Что такое копье? Копье это широкое острие и гладкая такая гарда, заход на древко. Почему? Потому что при пробитии острие создает широкий разрез. разрез, да, и это туда плавно входит. Вот. Вот берем нож выживания, прикручиваем к нему палку. Что получаем? 10 сантиметров с жестким стопором. И что ты эти 10 сантиметров сделаешь? Ты нанесешь не смертельную рану. Вот. Маленькому на, зайцу, На, да. на медведя. Ну, во-первых, в зайца надо попасть. еще. Конечно. Вот. А так вот я на медведя с ним пойду. И все. Вот на 10 сантиметров он зайдет.
Он А на потом, тебя, учитывая он очень сильно огорчится. монтаж, да, он еще и обломится сразу же. Михаил, а сталкивались с медведями в реальных экспедициях? Были случаи? 10 августа 2021 года, ну, где-то вот, ну, вот как он до той березы, где кап растет. Сколько здесь метров получается? Метров 10. Нет, вот 15. вперед. Нет, больше. Ну, короче, где-то метров 30. Страшно близко, я бы сказал. Страшно. Я иду по дороге, он идет по дороге. Я с винтовкой. Я заходил в район на охоту. Вот я ему под ноги стрельнул. А потом стал ему объяснять громко, используя акцентную лексику, что я сделаю с ним, с его мамой, там, почему он должен уйти и все. И пошел навстречу. А я рюкзак не снимал, у меня как бы силуэт большой получается. И я понимаю, что у меня на дульном срезе все-таки джоулей больше. Поэтому если я в упор начну по нему стрелять, то это как бы будет больше эффект. Ну, он подумал и решил не связываться с идиотами и ушел. А так, ну, это вот последний. Копье бы вряд ли свежак. помогло, я думаю, да? Не, Сделано. один мах лапой, это копье улетает в сторону. То есть все-таки подведем итог, да, что нож для выживания. Самые важные критерии — это толстый обух, фултанг, Желательно, чтобы рукоять желательно, была не скользкая, да, не скользкая ухватистая. рукоять, чтобы его можно было использовать как рубящий инструмент в первую очередь. То есть, соответственно, у него должна быть не слишком маленькая длина, но и, опять же, не слишком длинная, для того, чтобы эта избыточная длина не мешала, не отнимала лишнюю энергию при Переноски, работе. да. И Еще обух по возможности и грамотные ножны. садные ножны. А обух, если он острый и у вас есть огниво, то это как бы хорошо. Ну, то есть, желательно, чтобы он комплектовался тогда вот, как там рейнджер или форестер, Да. огнивом, чтобы это все-таки было Если комплект выживания. если вы учитываете вариант того, что вы можете попасть под раздачу где-то далеко-далеко, где нет людей, а попасть под раздачу это вот 50 на 50. Как бы ты ни готовился, существуют там определенные, как бы так сказать, Ну, вот даже там, пример на моменты. реке, да, шел, порог перевернулся, что у тебя было с собой, все, байдарка то уплыла. лучше у тебя пусть это будет с собой, пусть у тебя будет инструменты, средства розжига огня. Вот этот нож и огниво на ноже, на ножнах. Вот, кстати, хороший вопрос тоже у меня возникал, что чем еще мы можем доукомплектовать ножны? Вот, грубо говоря, там заколхозить, но что-то еще до него Ничем, на добавить. самом деле. Я тебе так скажу, что вот эти вот Достаточно- намотка паракорда, ну сколько ты паракорда намотаешь на ножны? Ну 1,5 метра. Да. А зачем тебе 1,5 метра паракорда? Даже повеситься невозможно. Пока узел Только с начнешь большим вязать, желанием, пока да. голова пролезет. Но тогда это не попадает в разряд выживания, да, потому что желание так... Желания выжить нет, точно. Ну, хотя бы огниво можно Вот огниво, да. Научиться им пользоваться и иметь всегда с собой на ноже. Уже у тебя есть инструмент построить временное укрытие, шалашку какую-нибудь срубить в лесу, чтобы укрыться. А временное укрытие это не только защита от атмосферных осадков, это психологический фактор дома, закрытости. Это очень сильно снижает напряжение психологическое. Вот. И у тебя есть средства розжига огня, если ты умеешь им пользоваться. То есть все-таки важно еще навык какой-то. Все-таки ты Обязательно. должен заранее, когда ты Обязательно. идешь в лес, все-таки надо думать о том, да, что ты можешь потеряться, и с тобой может что-то случиться, поэтому все-таки надо готовиться. Не то, что у тебя будет в кармане просто так, а все-таки надо думать, а если вдруг? Ну вот в одной американской инструкции по выживанию для пилотов написано, что единственный инструмент выживания это ваша голова. И в 80% случаев у вас остается с собой только то, что есть на вас. Ты выскочил из самолета, даже если у тебя есть носимый аварийный запас, еще что-то, это то, что есть на тебе. Соответственно, если на тебе нож, не на рюкзаке, не в рюкзаке, а на тебе, ты умеешь им пользоваться, и на нем есть огниво, у тебя уже шансы о том, что ты одним куском вот, с нормальной психикой выйдешь из этой ситуации, они у тебя уже резко повышаются. То есть вот, а так, типа, я выжил, да ладно, я тут все видел. Да это такой большой нож, да вот у меня там деды ходили, и сразу хочется задать вопрос, слушай, ну дед-то ходил, ты-то куда ходил? Вот конкретно, место, район, время, что ты делал? Тогда давай обсуждать. Мне кажется, что мы люди цивилизованные, должны пользоваться благами цивилизациями. Говорить, я выживу с маленьким ножом, я выживу с маленьким складным ножом, там, я выживу без ножа. Но жизнь человека бесценна, зачем ей так разбрасываться? Если есть хороший нож, возьми с собой хороший нож. Вот абсолютно правильно. Если ты хочешь выживать с перочинным ножом, потрать на это год, походи в лес,
посиди летом, весной, осенью, в мокрый снег, в сильный мороз с перочинным ножом. Попробуй. Сможешь ты это сделать? Красавчик. Не сможешь ты это сделать? Ну тогда о Ну, чем так и мы не бери разговаривать его с собой, будем? правильно. Конечно. А лучше 2 ножа. Все-таки 2 ножа это хорошо. Тоже много споров возникает. Пила или топор? В зависимости от объема работы. Вот смотрите, топор у нас исторический инструмент. У нас, как бы, так сказать, со времен покорения там, Ермаков Деды в ходили. Сибири, да, деды ходили. Умеешь пользоваться топором? Ради бога. Но топор весит 500 грамм минимум. Если меньше, это уже не топор, это уже баловство. Потому что у него основного не будет. Вот. А сейчас появилось большое количество складных пил. То есть, например, если у тебя есть нож и складная пила, ну, как вариант, да. Но, опять же, это трудозатраты. Я вот ходил на севере, на Кольском, в полярную ночь. У меня была пила из НАЗа F-35 Raptor, японская, специально купил. Вот, и нож был, вот мой основной, с которым я хожу. Я пилу сломал. Обломил кончик, она, Ну, не что она перекаленная. перекаленная, да. И вот ты пилишь эту лиственницу, то есть можно не пилить. Можно подойти рукой вот так, раз падает елка, кинь ты ее в костер и все. Навали кучу, она перегорит, у тебя будет 2 полена и все остальное. То есть это трудозатрат. Инструмент надо по возможности беречь, не давать Не ему то, чтобы избыточно беречь, становиться. понимаешь? Это любая работа с инструментом, это трудозатраты, которые ты должен каким-то образом компенсировать. Каким образом ты их компенсируешь в чрезвычайной ситуации, когда у тебя ты не отдыхал, нормально не питался и находишься в стрессе. Ты пилой пилишь вот эти полежки, ты тратишь энергию, тратишь силы. Не надо пилить, просто свали друг на друга, сожги, они у тебя перегорят, и у тебя получится дрова. В ситуации там похода какого-то, даже где у тебя есть не еда, и матрасного, всё, ты да. можешь Ты бери спокойно. пилу, это удобно, это быстро, красивый костер сделал, аккуратненько там сковородочку поставил, все остальное. Здесь я бы все-таки сузил, а топор, ну, пошел ты в лес, топор большой, Большой, на да, тебе. и вес. Да, то есть топор все равно в рюкзаке нести. Рюкзак есть возможность потерять. Нож всегда на тебе. Давайте мы вернемся к вопросу ножей. Я точно помню, у нас были вопросы от зрителей, и, наверное, на них нужно ответить. Ну, переходим вот к вопросам зрителей. Вот у нас товарищ пишет: да какая разница, 5000 лет жили люди в тундрах и лесах, пользовались народными угро-финскими и якутскими ножами, да и степные бычак-копчак. Выжили как-то. А тут грился и Ко вдруг разведали, что без ножа выживания никак, и давай по всему миру нести свою блюдскую философию. А дебилы и рады. Мы начинали с чего? Что такое выживание? Это процесс сохранения т.д. А если это продолжается длинно, это жизнь. Они жили с этими ножами. Причем тут выживание, это я не могу понять. Ну да, они научились пользоваться, они пользовались. Каждый нож был под что-то сделан. Потому что это инструмент. Да, потому что это инструмент, и все. А здесь это инструмент. Мы рассматриваем вопрос. Конкретный вопрос попадания человека в чрезвычайную ситуацию и конкретные критерии инструмента для того, чтобы человек из этой ситуации вышел живым и здоровым. Все, тут маркетингом не пахнет. Здесь четкая специализация. Я могу от себя добавить, как я субъективно считаю, что мир изменился. Раньше люди жили в условиях очень ограниченных ресурсов. И, например, фултанги стали делать в Америке, когда было много железа. И не так много мы находим фултангов в более ранние исторические периоды. Если современный человек может позволить себе более совершенный нож, надо этим пользоваться, а не быть староверами и применять устаревшие технологии. Так можно и на рыбалку в телеге ездить, в конце концов. Вот еще вопрос. Зачем здоровому человеку такое явление, как батонинг? Ну, самое простое — это добраться до сухой серединочки, если тебе надо развести костер. Вот самое простое. То есть в любом случае батонинг, вот я тоже часто пользуемся, когда дрова все сырые, ты в любом случае надо как-то костер развести. И если с собой нет топора, то почему не Ну вот в такой ситуации, да, то есть предусмотреть такую возможность можно, но это не означает, что ты постоянно ей занимаешься. Конечно. Я, например, очень редко батоню, как бы. Может, мы скажем для тех зрителей, кто не в теме, что такое батонинг? На всякий случай. Резать батоны. Колоть дрова ножом, вот так назовем это. Да, по-русски, чтобы у нас были претензии, что много употребляем иностранных слов, это колоть ножом дрова. То есть мы ставим На полежечко, на него ножичек, Да, и другим, поленом мы долбим, просто используя это как такой полутопор, полуклин для развала. Какие Вот еще люди предлагают, да, что новый термин к тем же ножам, которые все называют ножами выживания. Термин будет отображать правильно назначение этих ножей, то есть экспедиционные ножи. Слушайте, ли? ну,
4-й раз достаю. Вот это может быть экспедиционный нож, и я его с собой в экспедиции вожу. Вот это экспедиционный нож. Скорее всего, экспедиционный нож это, ну... То есть, может ли нож выживания быть экспедиционным ножом? Да. Может быть экспедиционный нож быть ножом выживания? Возможно, если вы умеете им хорошо пользоваться, и он может выполнять вот эти задачи, которые вам нужны. Постройка временного укрытия и разведение костра. Ну, жизнеобеспечение. Он это может? Ну, не вопрос. Тогда получается, что экспедиционный нож, нож выживания одно и то же. Если сможете вы виксом нарубить дров, да? Да. Если в качестве вот выполнения вот этих задач он не подходит по ряду причин, там, своей геометрии, строения, еще чего-то, ну, значит, это как бы что? Значит, у вас есть просто ножик, с которым вы можете что-то сделать. Ты сейчас затронул хороший вопрос, можно ли нарубить виксом дров. И я задумался, и, наверное, мы обсудим это в нашем следующем видео. А если пойти в лес со складнем и с топором, а не с фиксом? Мы идем в поход или мы попадаем под раздачу вдруг внезапно? Скорее всего, мы готовимся к походу. Ну, если мы идем в поход, то, конечно, можно взять топор и фикс, топором делать все остальное, а этим, то есть викс. Ну, давайте вы пишите в комментарии, что вы думаете по этому поводу, а мы, может, поговорим об этом в следующем выпуске. Что, Михаил, спасибо большое. Все это было очень интересно. Лично я узнал даже для себя много новых вещей. Ждем комментариев от зрителей. С вами был Алексей Санчес и Михаил Ярин. Спасибо. Всем добра. До новых встреч. Всего доброго.